Продовжує наш ефір рубрика Новий день гість. Сьогодні до студії нового дня завітав директор автошколи, юрист Олександр Зірщиков. Доброго дня. Доброго дня. Як давно ви взагалі маєте свої власні водійські права? Водійське досторіння у мене вже більше восьми років. Поэтому можно сказать, что я уже автомобилист 8 лет. Хотя, наверное, каждый из нас становится автомобилистом еще в раннем детстве, когда он бывает пассажиром, либо отец, или кто-то из родителей является автомобилистом, управляет автомобилем. Поэтому, ну а как профессиональный автомобилист я 8 лет. На вашу думку, а насколько важливо для каждого автомобилиста, для каждого автолюбителя юридическая грамотность, скажем так? Вообще очень важна, потому что все те, которые законы действуют, каждый водитель должен знать, в том числе и правила дорожного движения. Плюс ко всему, последнее время Украина движется в Европу, и часто меняются правила дорожного движения, вводятся какие-то новшества. Поэтому водитель должен быть юридически подкован, чтобы следить за этими всеми новшествами и прежде всего не нарушать и исполнять эти законы, правила дорожного движения и другие требования. Поэтому каждый автомобилист, он со своей стороны в какой-то степени юрист потому что общение с представителями госавтоинспекции, общение с пассажирами предусматривает наличие каких-то знаний, как минимум. На что вы звертаете в первую чергу вау, когда вы даете своим учним, выпускникам вашей школы? Мы делаем ставку прежде всего на безопасность. То есть последние 20 лет независимости Украины, к сожалению, как по моему мнению, утрачена такая сфера, как обучение частично утрачено, потому что появились частные автошколы, появились не совсем ответственные руководители этих автошкол, которые погнали за прибылью что в такой сфере, как автомобильная, не всегда является самоцелью, потому что автомобиль уже сам по себе является небезопасным. Поэтому мы делаем ставку в нашей автошколе и стремимся к этому на обучение тому, что не должен делать студент или ученик, будущий водитель, как себя нужно вести, чтобы не попадать в такие ситуации, прежде всего ДТП что нужно делать, чтобы правильно управлять автомобилем, красиво, уверенно, безопасно. Делая ставку на безопасность, мы ограждаем его от той ситуации, когда он уже должен оформлять европротокол, когда он должен разбираться с другими. Плюс это деньги, время и здоровье его близких, родных или других людей, которые находятся на проезжей части. Поэтому, если делая ставку, когда объясняешь студенту или будущему водителю, что сделай вот так, ты можешь попасть или обрести вот это, что нужно делать, что нельзя, мы тем самым мы готовим как будущих водителей. Потому что многие, закончив автошколу, считают, что они уже профессионалы. Водителю нужно учиться всю жизнь. И каждый день возникают какие-то ситуации, когда он что-то новое обретает, что-то новое узнает. Это зимнее время. Это время, например, на трассах или на городских дорогах. Поэтому специфика обучения и... Материал, который преподается в рамках нашей автошколы, предполагает огромный материал, курс видео, лекций, практических занятий, которые подготавливают уже действительно водителя, что он выйдет на дороге Винницы, Винницкой области Украины, либо зарубежья, и будет чувствовать себя прежде всего уверенно. Плюс ко всему, в связи с тем, что появилось достаточно много водителей, которые либо забыли правила дорожного движения, либо себя ведут недостаточно корректно на дорогах, мы еще стараемся подготовить ученика, э, и, э, что нужно сделать, если как, и ведет себя как-то неправильно. А, да, когда как он встретит беды. такого водителя, как себя вести. И второе, на что мы обращаем, это уже, конечно, в конце наших занятий, это прежде всего на этику вождения на дороге, и чтобы они были внимательны и уважали других участников. Все когда-то были учениками, все когда-то были водителями, начинающими водителями, не у всех может сразу получиться. Поэтому нужно уважать пешеходов, нужно уважать э, женщин э, за рулем, а не говорить, что они чем-то отличаются. Потому что взаимное уважение может развести многие конфликтные ситуации и сделать жизнь водителей в городе Венеции намного приятнее, чем она сейчас есть. Якщо проаналізувати статистику, то яке співвідношення відсоткове жінок та чоловіків, які отримують водійські права, ну нехай за останній, за останній рік? За за останній год я думаю, можна сказати, що 60-70% – це та дівчинки жінки, тому що появились. Современные автомобили, девушки работают на хороших работах, стали даже на некоторых, наверное, вопросах зарабатывать больше, чем мужчины. Или сама работа предусматривает наличие автомобиля. Поэтому достаточно большой поток. Некоторые месяца было такое, что в группе сидели только два парня из 30 человек. Чи подход до навчания в жінок то в человеке? різниця? В обучении, возможно, в подходе преподавателя и инструктора к женщине, либо девушке и парню, немного, немного разный, потому что есть... Женская психология и мужская, но само обучение, сами теоретические знания, практические знания, они одинаковы. И поверь, женщина не, на, не, на, не хуже мужчины может справляться, а как показывает практика, достаточно уверенно управляет автомобилем уже на первых занятиях. Поэтому методика обучения не отличается, мужская или женская. Мы проводим постоянное анкетирование среди наших учеников, и появляются такие девушки, женщины, которые хотели бы обучаться именно у женщины-инструктора. Плюс после того, как мы были на конференции в Москве в автошколе, я увидел, что в России это достаточно востребованная услуга, и где-то 20% работников автошкол в России – это женщины, инструктора, либо преподаватели. И Появилось такое желание. Действительно, у нас есть женщина-инструктор, которая работает и получает от этого прежде всего удовольствие, делясь тем опытом, 20-летним стажем своей практической езды с ученицами. Плюс есть действительно у нее своеобразный подход, это новые какие-то взгляды на какие-то моменты обучения, на общение. Даже после рассказа учениц, после получения уже прав водительского удостоверения, они обязательно приводят своих подруг именно к ней по-другому. По-другому происходит обучение, наверное, для некоторых учеников. Хотя есть практика, что и женщина обучает мужчин, то есть тут как бы... То есть человек и так уже с удовольствием идут навчаться да. до сей женщины. И тогда да. же они говорят про женщину за кормом. Во-первых, не говорят, а во-вторых, когда звонят, и я им говорю, что можем, могу вам предложить женщину-инструктора, они говорят, хорошо, мы согласны, довольны. Все зависит от человека. Понимаете, вы же не выбираете в ВУЗе или в школе, кто у вас будет читать математику или еще что-то, мужчина или женщина. От этого не зависит. Зависит, как этот преподаватель нашел именно к вам подход, как он нашел с вами общий язык, чему он вас может научить, и он несет за вас потом ответственность в будущем. То есть, если инструктор выпускает в год 100 учеников, это 100 водителей за которых он за каждого потом несет ответственность. И он должен сделать все, чтобы этот ученик никогда не попал в аварию, ездил правильно и красиво и дожил ну, как минимум до 80 лет. Женская автошкола ⁇ это достаточно успешный проект. Они как раз начали развиваться в тот момент, когда э, рост женщин учениц в автошколах был максимальным. Плюс этот проект э, достаточно успешен еще потому, что они не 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 готовы э, охватить всю весь рынок, который есть. Они вы, выбрали свой сегмент женщины. Они в этом работают, они в этом развиваются. Они делают, изучают психологию женщин, они изучают какие-то дополнительные моменты. И я думаю, что у них это достаточно успешный проект, и этот проект заслуживает на, на внимание только благодаря тому, что не, нельзя или невозможно охватить все то есть делая ставку иногда на какие-то конкретные моменты, можно достаточно успешно делать свой бизнес и зарабатывать деньги, и приносить удовольствие будущим женщинам-водителям.